современной речи армяне используют разговорные техники, которые во многом отличаются от книжного армянского. Сегодня я раскрою вам 3 реальные техники, которые превратят ваш армянский из учебного в разговорный всего за 5 минут. Основное, что нужно помнить, это жесты, сленг и растянутые слова. Армяне в быту не используют сослагательное наклонение. Вместо «ес кузенай гналь» «я хотел бы пойти», они говорят «ес узумем гналь» «я хочу пойти». Еще одно. Добавьте «инч калини» для более естественной речи. И соедините «узумем гналь» «инч калини» «хочу идти», «что будет». Переводим как «может пойдем». Второе – это слова-невидимки. Например, слово «гитес» значит «знаешь». Внимание, будет важная фраза. «Гитес ерек нерантеса». Знаешь, вчера увидел его. Следующее выражение говорят «ари ду». Переводится как «давай ты». На деле он звучит более дружелюбно. Например, в диалоге вы можете услышать «Վերջին անգամ էլ էիր դու հյուրասիրել, արի այս անգամ ես փակեմ հաշիվը». Последний раз ты также угощал. Давай, сейчас я закрою счет. И вам могут ответить «Չէ, ես հյուրասիրում եմ». Нет, я угощаю. Интересный факт. Эти слова появились еще в 80-х, как язык ереванской интеллигенции. Следующее мы рассмотрим жесты. Первое. Жест льрутюн – тише, когда палец прикасается к губам. Используем, когда хотите сказать, что храните какой-то секрет. Следующее – эсинче, когда вы хотите сказать, что что-то не понимаете или с чем-то не согласны. Третье – хамадзайнем – согласен. Жест кивок – согласен. Вы киваете и похлопаете пальцами. Это значит, что вы чем-то согласны на 100%. Третье – это скорее не сленг, а сокращения, которые упрощают разговорную речь. Они возникли для скорости и удобства. Вместо «инчпесес» мы заменяем его на «вонсес» – «как ты». Имеет такое же значение. Также вместо «хима» мы можем сказать «хеса». Например, «Хеса галисем» – «сейчас приду». Вместо длинного «шноракалутюн» мы можем сказать «мерси» – «спасибо». Это вот от французского слова «мерси». Вместо «карох эм» – «могу» говорят «карам». «Карам гам» – «могу прийти». Вместо «воч» используют «че» – «чем узум». Ушад вахналу, чез вахум, узумес кезутем. Че апе? Лур? Лурч. Вместо «айо» также говорят «ха». «Ха чиште». Да, верно. Для подтверждения слов иногда в разговорной речи говорят «хаба». Это значит «да, естественно». Ես քույդ կմնամ, Ինչ? քույդ կաբրեմ, կլնի, Ба ինչ? Эти сокращения появились в 2000-х в СМС-переписках и стали частью языка. Если слышали другие интересные примеры, пишите в комментариях. И последнее, как армяне растягивают слова. Например, слово «ха» – «да» могут говорить «ха». Это значит, что они о чем-то думают, но ответ, скорее всего, будет негативным. Или второе «ляв» могут сказать «ляв», но с сомнением. Это, скорее всего, нет, чем «да». Или говорят да, намеком на, что нечего ответить. Итак, попробуйте сказать «халяв» с улыбкой, и вас примут как местного. Теперь вы знаете еще 3 уровня армянского. Шноракалутюн. Если вам понравился урок, подписывайтесь, ставьте лайк.